Вау, какой меч у него есть. Ну, посмотрим. Вау. Ну что ты делаешь? На тебе. На. Держись отсюда. Вау. Вы видели? Я не умер. Итак, мы начнем будем прохаживать туры в каменном лесу. Ну что, пошли. Ну, поехали, Лип. Кто у нас? Чё? Вау, звучит круто. Ну, посмотрим. Победа моя. Это оружие мне очень нравится. Ну, это оружие зуб кобры. Ну, она два в одну. Она пускает стрелы. Честно говоря, это оружие мне очень нравится. Она пускает... вот что ты делал? На тебе. На тебе. Вау, нормально. У нас стадия, пятая стадия. Ну, поехали. Кто у нас? Кто у нас противник? Ну, вау. Опять ты? Ну, давай. Ну, давай посмотрим, что ты делаешь. Вау. Ну, ладно. Надо это оружие применять на Титана. Ну, буду применять это оружие Титана. Вау. Ну ладно, поехали еще раз. Ну давай.
Прямо в голову. Вот это круто. На тебе. Насколько я понял, это оружие 2 в одном. Сюрикен и ближний бой. Видишь, как стрела он. Ну вы поняли, о чем я. Вау. Когда-то мы пришли сюда за голову Дрейминга, но полегли тот его меча. Сейчас он отправился на свою войну. Его здесь больше нет. Чё? Древнего нет? Вау. Кали, древний покинул, каменный лес. Куда же он направился? Интересный вопрос, Кали. Ну, будете знать этот ответ. Кто это, Морок? А чё? Это же огнеметы у него в руках. Или... На картине огнеметы у него палки есть. Я не понимаю, что там творится. На тебе. Чё? Что творится? Насколько я понял, у него дубинки огнеметы. Неплохо, неплохо. Ну, я тоже такой хочу. У нас 3-й раунд. Решающий раунд у нас. И все, победа наша. Ребята, победа наша с Аней. Вау. Купить новое оружие. А чё, это закрыто? Недоступно мне? Ну, давайте будем применить. А чё? Вау, это круто. А, это дубинки. Ага, понял. Ну, применить. Вау. Воу. Круто очень. А чё это? Громовые молоты. Ну, посмотрим, какие они крутые. Ну, будем применить. Вау. Это вообще круто. Вау. На тебе. На тебе. Ну. На тебе. И получай. Невозможно? Ну ладно. Нам осталось испытание. Крейсере. Падальщик. Смотри, брат Человек-тень. Какой чудесный аромат от него исходит. Хватай время пира. Чё? Не понял нифига. В этом бою ты победи, если наберешь 5 очков за нанесенные критические удары. Понял, Кали? Понял. Ну ладно. Чё там падальщики говорят? Нифига я не понял. Ну, посмотрим, как из фильма ужасов. Иди сюда. Убью, гад.
А чё, очки у меня нет. Один. 1-5. Два пять. Звучит круто. А чё, падальщик? Ты неплох. Три пять. У нас осталось 2 счета. О. Четыре секунды у меня осталось. Нет, нет. Поражение, ребята. Ну ладно. Всем пока-пока. Напишите комментарии, как переходить Титана, каким оружием надо. Всем пока-пока. И ставьте лайк.